Так, все здравствуйте. Вот такой сегодня даже не постзакат, а скорее, да, уже почти ночь. Закат уже был с час назад, сейчас 11 часов. Я на Обском море нахожусь, на центральном пляже. Здесь довольно-таки быстро стемнело, обычно долго светло. А сегодня, видимо, из-за этих тучек, я вот сейчас покажу. Так, как бы сделать так, чтобы их тоже было видно. Может быть, вот так вот. Вот. Я сейчас на запад буду показывать. Вот на запад, там он остров. Моторка едет. Как-то так вот видно моторку. Вот она. Где-то между островом и нами. Вот, потом, вот, еще раз наведем. Может быть, вот так. Вот так выглядит. Темно на юго-западе, на юге тоже. Туман такой небольшой. Обской пляж весь сырой в самом-то деле. Сегодня классный был дождик. Здесь явно такое все мокрое. Мокрые дрова, мокрые бревна, людей практически нет. Я не знаю, там может быть кто-то и есть, вон там дальше. Но здесь никого нет. Два молодых студента прошли. Ну и я как бы искупался. У меня вот такой вот костерок здесь. Долго его зажигал. Но зажег. Мокрое бревно абсолютно. Ну ничего. Ради, как сказать, ради искусства посижу, все равно трусы купальные. В общем, ничего, я хотел сегодня, конечно, снова про политику, что-то такое сказать. По общему такому впечатлению на Западе, конечно, происходит какое-то такое бурление. Какое-то такое политическое бурление. Перестраивается структура так называемого коллективного Запада. Он был коллективный, стал каким-то он таким, скажем так, более разобщенным, как-то так, чтобы как-то что-то сказать-то. Он более разобщенный явно. Дрова просто долго собирали. Я быстро скажу про костер. Долго его зажигал, у меня, во-первых, зажигалка не горела. Маленький появится, потом не появляется. Видимо, кончается зажигалка. И, короче, я соответственно, долго мучился, думал, уже не смогу. Но потом вдруг кора загорелась и продолжила гореть, а я там уже коры насобирал мокрой. Ну, в общем, на мокрой коре я как-то выехала, там заполыхал, и сейчас все эти палочки, они подсохли, и они более-менее как-то вроде бы горят. Там что-то есть какая-то что-то горит. Я сейчас их немножко дожгу, да пойду. Вот, что мы видим сейчас. На Западе явно продолжается продолжается какое-то горение. Ой, не горение, а бурление, я слово сказал. Потому что, да, там что-то происходит с Европой, в Европе. Германия как-то заряжается против России прям уже жестко, по-жесткому. Кстати, там сегодня прилетели
эти ракеты Storm Shadow, по-моему, это был Storm Shadow, сказали, по Донецку. Или вчера они прилетели. То есть там, ну, блин, ну, как бы, не знаю здесь, что еще сказать-то. Какие-то еще подтверждения нужны о том, что западные элиты нацистские или нет. Ну, как бы вот прилетает по городу просто не по военной цели, а падает в городе, там кто-то убили там какую-то женщину, ее ребенок в больнице. Ну, то есть Россия-то наносит удары по военным целям, а сохранилась традиция. Ну, я не знаю, я уже давно понял, что это какие-то просто провокационные удары. Ну, бьют по мирным жителям. А Россия должна как-то реагировать на это. То есть как-то, может быть, эскалировать или терять контроль, наносить какие-то массированные мощные удары, чем вызывать, допустим, естественно, Запад это как инфоповод будет использовать, наускивать дальше своих людей. Ну, то есть вот это вот все понятные вещи такие. И как бы... Подождите, а Storm Shadow это чьи ракеты-то? Так, там был Скальп, по-моему, французский. Так, у британцев там что было? А, точно, вот так, Storm Shadow это как раз британские ракеты-то и есть, что самое. Вот как раз вот я сейчас просто как раз собирался про Британию говорить. И понятно, что свои Атакамс, я вспомнил, как что называется, допустим, американцы, видимо, больше уже не запускают. Ну вот Трамп взял другую линию, совсем другую в отношении Украины и России. И поэтому, да, Storm Shadow это британская ракета, да. То есть Скальп и Storm Shadow, они, как я понимаю, там они примерно той же самой конструкции, просто разные производители, то есть французы и британцы. Скальп, который этот... Так, стоп. Атакамс, да, Атакамс, он, соответственно, американский. Вот, ну явно такая террористический удар такой по населению, откровенно террористический, потому что одно дело, когда ракета отклоняется, допустим, от военной цели, а здесь явно прилетела просто в город и ударила там по какому-то дому. По-моему, 3 ракеты было. Вот, ну ПВО, как мы видим, оно все-таки не справилось. Я не знаю, там просто в Донецке вообще какое-то мощное ПВО-то есть. Какие-то есть вот это эшелонированные системы ПВО-то в Донецке. По-хорошему-то там что-то должно было бы уже давно стоять. Вот так вот по-хорошему-то. Вопрос опять же к российскому военному руководству. То есть там что, их совсем не сбивали или как? Или уже совсем расслабились? А надо же понимать, с той стороны-то нацисты, вообще говоря. Начиная с того, что ими руководят нацисты, самые главные, ну это Великобритания как раз. Заканчивая то, что исполнители нацисты это украинские нацисты. То есть, а иначе просто не объяснишь всего, что там происходит, вот этого мракобесия. Кстати, еще одна новость, ну вот кто новости-то смотрит, там некоторые, это как сказать-то, особо одаренные либералы, так сказать, ну вот я вот сколько вот общался, спорил, они говорят, ну российское ТВ, не смотрю, ты что там, все это как бы это, все фейк, все пропаганда. То есть, ну какая там пропаганда? Ну показывают эти... показывают... нашли какие-то схроны этого химического вещества. Вот сегодня по ТВ... Ну какой фейк-то? Ну, если ты в это не хочешь верить, это не значит, что это фейк. Там все показывают, все эксперты, все задокументировано, все данные есть. Какие фейки-то? Там какое-то ужасное вообще это вещество, которое кустарным образом украинцы изготавливали и готовили для сброса с беспилотника. И там какой-то схрон нашли. Ну, подробности можно посмотреть, в самом-то деле, в новостях. Конечно, обращаются в ОЗХО, там что-то организация по
в общем, по контролю химического оружия, что такое по запрещению химического оружия, что такое. Ну и как бы понятно, что АЗХО это вот, на мой взгляд, то, что я вот видел, все, что происходило, там химические вещества не первый раз находят отравляющие у украинцев, уже обращались. АЗХО это такая же контора, как и МАГАТЭ, в самом деле. Там функционеры явно такие прозападные, как раз вот ну, как сказать-то, которые, соответственно, как это, ставленники американского дипстейта, их так называю. То есть не зря же вот Трамп предлагал выйти из ООН. Знаете почему? Потому что многие комитеты и вообще многие бюрократические вот такие вот международные организации, они вообще заточены под, вообще говоря, подмяты как-то, контроль над ними, как бы там, ну, свои люди просто там стоят, люди, которые находятся под влиянием вот этого американского дипстейта, так называемого. Вот и все. Поэтому такое странное было предложение, помню, еще тогда удивился, а вот потом сейчас вот понял почему, потому что понятно, что все эти структуры, они под дипстейтом лежат, а не под государством американским, которое вот сейчас, допустим, вот с Трампом пришло. И поэтому, да, то есть как бы не знаю, во что там, как бы, что там, на что там можно надеяться. Ну, конечно, надо обращаться в АЗХО. Вот это вот, но понятно, что там реакция будет как минимум слабой. Как минимум слабой. Если она вообще будет, потому что, ну, там как бы все это, мрак этот понятен, который там с этим всем творится. Так что очередное подтверждение нацистскости вот этого режима украинского, что там нацисты, что они травить собирались там, не знаю вот кого, мирных или солдат, сейчас не помню. Там, по-моему, даже на мирных собирались сбрасывать это. Так что, не знаю, вот эти вот либералы, которые не смотрят российское телевидение, а вы попробуйте посмотреть. Если вы верите, что там пропаганда только, ну не смотрите тогда экспертов, посмотрите хотя бы новости. Или для вас существуют только украинские новости, которые очевидно подделкой вообще. Очевидно, все оборачивается в свою сторону. Поэтому вот. А слушайте, про что я начал и чем я сейчас, куда я ушел вообще? Так. Я вообще хотел про Трампа сказать. Вот сегодня по телевизору, по-моему, то ли «Большая игра» это была передача. И там, короче, рассказывали про интересную теорию. Теория называется теория безумца. Там у нее два автора зарубежных, какие-то там две женщины, показывали их фотографии. В общем, по этой теории безумца, ну, надо внимательно посмотреть, я так вскользь это все видел. Но мне это интересно стало, вот это. То есть, с этой точки зрения этой теории безумца, объясняли поведение Трампа вот в политике. И объясняли, что там аналогии проводились, что, допустим, какие-то американские президенты тоже вот факты указывали, по-моему. И вот насчет Гитлера не помню. Но, в общем, по-моему, Эйзенхауэра там затрагивали, что вот у него там были какие-то политические шаги. Ну, то есть это какие-то такие шаги сумасшедшие, которые там, когда вот шаги с одной стороны сумасшедшие, а потом, ну, такие вот как бы не совсем адекватные, какие-нибудь экстремистские, жесткие совсем. Ну и потом как-то там откатывают. Что такое с этим связано, как я понял. Надо внимательно это изучить. Теория все-таки, опять же, западная. Но в самом-то деле, по крайней мере, вот у меня такое подозрение уже долгое время, что на Западе многие вещи делаются не просто так все.
То есть Запад, он такой очень профессионально поднаторел именно в создании картины мира какой-то. Например, то, что это такое более благополучное и гуманное общество. То есть явно такая картина все последние годы создавалась. Явно они в этом поднаторели. Явно у них были исследования по этому поводу. Причем много и большие. Ну, это я так вот. Различные же факты были, то есть по которым можно об этом судить. Вот, это я просто уж заключение какое-то говорю. Поэтому, да, то есть, поэтому там, я думаю, манипуляции явно используются. И социальные манипуляции с людьми, и в политике, то есть вот это вот, и создание конфликтов, это такая обычная, вообще говоря, для англосаксонского вот этого мира, такая метод такой основной по созданию контроля, по держанию контроля над определенными зонами мира, скажем так. Я вспомнил, про что я хотел рассказать или затронуть. Наконец-то, под конец самое интересное. В общем, сегодня мне каким-то, я не то чтобы иногда смотрю этого Хазина, он там про экономику, интересные теории рассказывает, и как бы интересно его послушать иногда, что он там говорит и так далее, и поэтому как бы, а сегодня попалось случайно, как-то нерегулярно смотрю, так изредка, очень изредка, когда что-нибудь такое послушать хочется, интересненькое, какие-нибудь теории. И здесь он прям классные вещи рассказывает. Я вот прям думаю, ничего себе, как я попал на ТВ. То есть он рассказывал как раз тему с Азербайджаном. Все, наверное, сейчас знают, что творится, там какие-то странные обвинения со стороны Азербайджана. То есть взяли АПГ, как я понял, азербайджанскую, а Азербайджан выдвинул какие-то там обвинения, что там какие-то гонения. Я не понял, они что, на государственном уровне поддерживают преступность, что ли, или что? Чтобы такие вещи вот объявлять. То есть гонения на спутник начались, там что-то арестовали несколько человек, они что, совсем там ненормальные? То есть что творится с Азербайджаном, вообще непонятно. Странная эскалация, странная реакция была на крушение самолета, я тоже помню, прям экстремистская какая-то. Ну и вот Хазин здесь что-то расслабился на свои места. Он объяснял, что у так называемых азербайджанских олигархов там, в общем, капитал, скажем так, они свой капитал загнали в английские офшоры. Вот. Не, я вот единственное, я вот последние дни думал, вот, где откопать, откуда вот эта агрессия-то из Азербайджана-то возникла. Она не только сейчас возникла, она до этого возникла, вот, когда еще крушение самолета было, но как-то было видно, что какая-то явно антироссийская позиция. Я предполагал, что там уши Турции торчат, потому что с Турцией там явно охладились отношения, но они там много чего не выполнили, там, если так вот на скидку вспоминать тех же самых азовцев, которых освободили, по-моему, из Мариуполя, и Турция гарантировала, что они не вернутся на войну, они вернулись. Ну, это вот так вот маленький пример, то есть относительно партнерских отношений, так называемых, с Турцией. Турция там поставляет бронемашины, опять же, на Украину, Кипри называется, то есть их уже несколько раз показывали по телевизору, как там, разбитые и так далее. Так что позиция, очень странная позиция, конечно, Эрдогана, и последние, вот, не знаю, последние полгода-год я сам наблюдаю явное охлаждение. Если раньше какие-то были там в Турции, там опять же были переговоры вот эти вот турецкие с Украиной и так далее,
Там что-то Турция гарантировала вот эти вот черноморскую сделку, которая, вообще говоря, работала в одну сторону, и там вообще оружие начали поставлять. А Турция как раз и отвечала за гарантию, что там все нормально происходит. Явно себя показала таким партнером, с которым, ну как сказать, очень ненадежным. И я вообще полагал, что там уши Турции торчат. А оказывается, вот то, что объяснил Хазин, оказывается, там уши торчат британские. То есть, как я понимаю, там каким-то образом из этих английских офшоров, я подробностей не знаю, но в общем фишка в том, что так как эти офшоры английские, ну там можно вспомнить сразу тот же самый остров Джерси, на котором регистрировались некоторые российские акционерные общества, которые на бирже, и которые потом с этого Джерси выводили, допустим, редомицеляцию, делали в Россию, например, или в Казахстан, вот делал там это тот же самый золотодобывающий, вот еще имя-то его изменило, как и оно называлось там. Так что я вот в это могу поверить, в то, что говорит Хазин, потому что насчет Турции у меня только подозрения. А насчет того, что говорит Хазин, наверное, он какую-то информацию это знает. Он все-таки не такой болтун, как бы. То есть там, потому что странное поведение Азербайджана вообще абсолютно странное. Так, непонятно из-за чего вообще. На пустом месте какая-то агрессия. Поэтому, да, то есть, возможно, что он сказал вообще, что, как я понял, там он что-то такое сказал, что азербайджанские эти элиты, олигархи навряд ли увидят свои капиталы. Ну, то есть, каким-то образом они, видимо, их там размещали по каким-то договоренностям. Но что, типа, теперь их типа, за счет этого контролируют. Что такое Британия. Понятно, что Великобритания... Ну, и он объяснял, почему вообще все это происходит. Там он целую разводил схему такую о том, что вообще собирались создать к Азербайджану, присоединить там Южный Азербайджан какой-то от Ирана. Собирались вообще Иран разрушать как-то. Вот его, соответственно, отрезать от него Азербайджан. Ну, это, короче, не получилось. Вот. Схема такая была. В общем, возможно, ну это я уже сам свою теорию уже такую втюхиваю, свои 5 копеек. Возможно, как раз Азербайджан на Россию так ополчился, что возможно, что Россия как раз и не дала Иран, скажем так, разрушить. Вот. И возможно, вот пошло такое вот дело. Так что вот интересное объяснение было, да, вот что капиталы, то есть азербайджанские элиты, вот эти вот, они какие-то капиталы там контролируются их, короче, британцами. А британцы это еще те сволочи. Очень грязная страна, в самом деле. Я не про людей, а именно про элиты вот эти британские. То есть они ничем не... То есть и нацизм в Великобритании вообще произошел оригинально, поэтому идея вообще нацизма. Так, ну что, всем до свидания. На этой ноте я все-таки сказал, что хотел сказать. Может быть, заживал немножко и долго и так далее с этим мокрым костерком, который почти потух. Дрова не догорели, но костер почти потух. Понятно почему, потому что дрова сыроватые. Все, всем до свидания. И что, удачи. Удачи, мирного неба. О! Такое вот ночное Обское море. Небо достаточно светлое уже. Все еще, потому что да, самые длинные дни буквально недавно закончились. По-моему, 24-го, что ли, был последний самый длинный день, практически неделю назад.